Игрушки 60-х, 50-х, 80-х, 70-х, они отличаются, отличаются потому, что какие-то менялись тенденции там... Например, скажем там, 50-е, 60-е игрушка была более реалистична. 70-е как бы уже пошла на более какие-то сказочные герои. Художественные требования меняются, и тот же худсовет, он проще что ли к этому относился. Или у них изменялись просто требования, и там уже разрешалось какие-то более фантазии художникам вольные делать. Ну, то есть вот, потому что э, когда я беру солдатик 50-х это одна форма. 50-е 60-е они еще как-то совпадают. Но вот 70-е меняются, 80-е, ну и опять же, таки там еще зависело э, кто делал. То есть, потому что если делали скульпторы, э, то есть три вот, э, автора могли делать в одно и то же время. И они отличались. Вот там Разумовский, Савельев, Рылеева делали. Они все, у каждого художника свой стиль. Рылеева Зоя Васильевна – это вообще уроженка Киева, ну, потомок древнего русского рода. И ее работы, там, скульптуры сейчас до сих пор украшают ВДНХ. То есть она тоже, она создала вот этот известный набор, там, русские воины, пластмассовый красный шел, ледовое побоище, это ее. И на 30-летие победы она создала большой металлический набор, вот он наверху там стоит. Это ее работы такие известные, которые многие мальчишки моего времени, когда игрались, и... Сырели тоже, все эти буденовцы, тачанки красные, вот, пластмассовые, это все его работы. Также были, выпускались металли, там Острецовская фабрика выпускала конармию. Но они, конечно, в металле более, больше сувенирные, чем игровые. корабли. Ну, то есть они, ну, они выполнены так очень более детально, хорошо. Ну, они, может, меньшими тиражами, конечно, шли, чем пластмассовые пластмассовый был дешевле и то же самое было играбельно, как бы, ну, на, что После войны куклы все, как правило, если так обратить внимание, они все очень полненькие. Это почему происходило? Потому что в сознании людей в то время надо было накормить первым делом ребенка. И ребенок после военных лет должен был быть разовощекий, упитанный, такой очень жизнерадостны таким образом таким образом куклы тоже были подчинены как бы этому общему стилю который был в то время в те годы естественно жизни стояла на месте. И где-то в 60-х годах, когда произошла такая хрущевская оттепель, как ее называют, появилось очень много молодых художников, которые, в общем-то, в принципе, восприняли очень активно этот период. И появилось очень много художников, которые совершенно по иными глазами посмотрели и не только на произведение искусства, но и на игрушку. появляется очень интересный скульптор в России фамилия которого Сморгон он делает первую куклу которая преобразила наше представление о кукле Это кукла гимнастка она очень тоненькая очень изящная очень пластичная фигурка абсолютно лишенная вот таких подробных деталей таких как ручки у нее сделаны такими очень условными и ноги условные и очень условное личико поэтому эта кукла совершенно своеобразная она очень хорошая и вот она появилась таким знаковым таким моментом в игрушке. Появилась еще и очень интересная кукла Синеглазка. Это автор Лаврова, тоже из России, она тоже своеобразная, тоже очень характерная кукла, тоже очень обобщенная и очень такая как бы ну, не детализированная. Вот это было такое немножечко изменение. После этого началась уже стилизация в игрушке. В игрушку стали делать более стилизованную, более обобщенную. Появилось очень много различных мультфильмов в это время, которые принесли и игрушки, связанные с этими мультфильмами. Но появился, например, всем известный Карсон в игрушке и на экранах. Появился почтальон Печкин с всей компанией своей. Компании появились в это время и розовые слоны, которые уже воспринимались немножечко по-другому, не так, как в первое время. Теперь появилось очень много всевозможных гномиков, кот Леопольд, маленький принц. То есть это очень большая была армия игрушек, которые связаны были с мультфильмами, с интересными образами. И, естественно, они были хорошо восприняты детьми. Портрет радянської іграшки він не з посмішкою. Він такий дуже нейтральний, він, напевно, більше знаком питання, але ті іграшки не дурні, ті іграшки не, не за розумні, вони не зверхні. Вони як друзі. Портрет радянської іграшки це портрет друга, який міг бути з тобою хоча б кілька років. Якщо брати, за приклад, роботи художників іграшки 60-х років, ми бачимо чудову парочку національних костюмах. Я думаю, що виробництво іграшки це такий довгий процес. Їх, напевно, придумали в 50-ті. Коли ще, знаєте, той дух сталінського реалізму у анімації, у ілюстрації і тим більше у іграшці, він був присутній ну, надмірно. Все мало бути реалістично. Далі приходять 70-ті роки. Напевно, спрощена образність, інший матеріал. Якщо це була така гума, то тут вже ми бачимо пластик. Але спрощення, час мінявся. Кількість виробництва такої іграшки такої були просто кардинально різні. Це індустріальне виробництво. Їх цілі великі заводи працювали на того, щоб штампувати київські скульптори. Рубен, который сделал легендарные фигуры перед Киевским зоопарком, разобил свою игрушку. Mm -hmm. Начиная от моего рождения, как раз э, у папы был такой вот расцвет именно его анималистической скульптуры. И, наверное, уже вот, с моим рождением у него как-то, видимо, появилась тяга еще и к игрушке. Почему? Потому что в те времена игрушек было мало. Куклы были немецкие. Это было великое счастье, когда там подарят немецкую куклу. А именно анималистической игрушки детской. Я как-то в детстве очень мало помню. У меня был такой любименький олененок резиновый раскрашенный кроме того что вообще он был человеком очень мягким очень таким где-то трепетным и вот э, с одной стороны его э, работы анималистические э, а игрушка она э, ну в ней можно было выразить еще больше таких каких-то тонких эмоций, которые были ему присущи. И, и наверное, еще это было связано с, с, с тем, что я была маленькая, со мной можно было играть этими, этими игрушками. Папа к этому так подходил. Он подходил, чтобы у него каждая игрушка, это являлась уже часть его души, и, и это действительно являлось произведением искусства. Он, он, он выкладывался, он полностью, он ее доводил, до, чтобы она и по цвету была, и по форме была, чтобы она была совершенно, то есть доводил до максимального совершенства, чтобы она была и очень близка к самой модели, то есть к этим же животным, и, тем, и вместе с тем, чтобы она была игрушной, игрушечной, если так можно сказать, и чтобы она, как, как говорится, оставалась произведением искусства.